Здравствуйте! Вы смотрите YouTube-канал Atlantem Live. Здесь обзор из свежих премьер. И сегодня мы тестируем большой премиумный кроссовер нового, абсолютно нового для Беларуси бренда Exit. Под капотом 2-литровый турбированный двигатель. И спереди и сзади у нас дисковые тормоза, спереди вентилируемые. Есть вот это вот благородство в звуке мотора. Автомобиль получился интересным, необычным, свежим. Все правильно, все на нужных местах, все прогнозируем. Exit VX. У нас на тест-драйве максимальная комплектация, которая может быть. Называется она «Президент». Под капотом 2-литровый турбированный двигатель, 249 лошадей, трансмиссия полноприводная, Borg-Warner, причем такая необычная, расскажу потом, что за трансмиссия. И у нас коробка робот 7 ДКТ, то самое мокрое сцепление, которое многие повторяют. В этом автомобиле огромное количество интересных, проверенных технологий, с одной стороны. С другой стороны, много фишек. И в первую очередь это касается салона, умных систем. Об этом как раз я расскажу вам на тест-драйве. Поехали! Для начала давайте оценим дизайн. Рисовал вот этот вот флагман модельного ряда британец. И, возможно, какие-то стилистические элементы, может, даже повторяются с тех же самых британских кроссоверов. Хотя, вот руку на сердце положа, я не нахожу, знаете, как бывает у китайцев, что видишь премьеру и можешь сказать, а вот здесь они процитировали одну модель, один бренд. Здесь, честно говоря, и мог бы сказать, что чем-то напоминает, например, задний свес Toyota Land Cruiser, да, даже новую 300-ку вот с этим вертикальным обратом. Где-то мог бы сказать, что есть и рейндж, и новый рейндж, вот в каких-то элементах крылья, задние стойки. Но действительно автомобиль получился интересным, необычным, свежим. Он узнается, вот, честное слово, сразу же, в первую очередь, благодаря вот этим рубленым элементам, вертикальным линиям фальшрадиаторной решетки. Они здесь хромированные. У нас достаточно мощная, обратите внимание, нижняя часть фальшрадиаторной решетки и даже нижняя часть бампера. Бампер просто огромный, массивный. Нижняя часть тоже крашеная. Линия подоконная хромированная, создает объем. У нас нижние молдинги на дверях также хромированные. Есть несколько вариантов подножек, и родной эксидовский, и вот такие дополнительные опции. Огромные арки колес, на всякий случай. Колесики у нас 20 диаметра в дюймах. Размерность покрышек 245 на 45. Так что мощная. Сразу пройдемся по технологиям. И спереди и сзади у нас дисковые тормоза, спереди вентилируемые, спереди у нас классические стойки Макферсон, сзади у нас, естественно, многорычажка. Забегая вперед, я вот полдня уже покатался на этой машине, и я удивился плавности хода. Специально звонил инженеру, дилера, спрашиваю, а что там? Может быть, какие-то хитрые амортизаторы, какие-то хитрые настройки? Нет, говорит, это нормальная, обычная система, просто здесь настройки. А настройки здесь, между прочим, главного инженера, который 30 лет отработал в Jaguar. Поэтому вы понимаете, опять-таки, и внешность, и содержание, уж очень британское. А еще тут технологии, даже не немецкие, а австрийские, потому что и платформа, на которой создан и флагман VX, и более младшие собратья, разрабатывалась специалистами из Австрии. Также двигатель именно для этого автомобиля
делали и настраивали австрийцы. В нашей комплектации, собственно говоря, как и в более скромных, уже есть риллинги. И есть, обратите внимание, на всю крышу панорамный люк, который, кстати, закрывается при плохой погоде. Вот у нас пошел дождь, и он уже закрылся. Задняя часть узнаваемая и в тренде. Обратите внимание, здесь у нас светодиоды, бумеранги светодиодов и вот это самая монобровь, опять-таки из премиума, из Porsche, когда впервые на Кайене, по-моему, да, или на Панамере они сделали вот эту монобровь, все ее критиковали. Сейчас это обязательный, просто необходимый тренд. Также обратите внимание на мощный спойлер, но он огромный, и вот как раз он и создает эту массивность. У нас выхлопная система с двух сторон. Под капотом у нас, смотрите как, все закрыто, а не нужно вам видеть и смотреть, потому что в премиумном кроссовере все должны делать техники, механики. Ну, разве что вы можете долить омывайку, и остался у нас щуп масла. Двухлитровый движок, турбированный. Это семейство Ацтека, которое как раз для китайцев делала австрийская компания. Вообще, они собрали, по сути, самые интересные решения, которые есть в мировом автомобилестроении. Австрийский двигатель, Getrack коробка, 7 ДКТ, классический робот с двумя мокрыми сцеплениями, четные и нечетные. И у нас полный привод, BorgWarner, это электронно-многодисковая муфта кулачкового типа. Спрашивал специалистов, какое там поколение, потому что уже конкуренты, некоторые говорят, китайцы, у нас уже 6-е поколение многодисковой муфты BorgWarner. Так вот здесь стоит BorgWarner Smart. Что касается долговечности, ресурса, я думаю, что в принципе современные китайские, как я говорил, с австрийской историей двигатели, вот даже по нашим обзорам, по тестам, они проходят без проблем 200-300 тысяч, и каких-то нареканий, вот даже по 1.6 турбированным движкам, которые стоят на собратьях VX, это черевские движки, по ним вопросов не было. У нас в автомобиле есть все необходимые умные системы, помощники вождения. Здесь соблюдение полосности, и автомобиль действительно в городском потоке, я чувствую, как рулевое колесо поправляет ваше движение. У нас есть система автоматического экстренного торможения, система предупреждения при лобовом столкновении, даже такое, предупреждение о наезде сзади, интеллектуальный ассистент дальнего света. Этот кроссовер внутри максимально упакован. А давайте проверим вот сейчас нашу подвеску. Ух ты, как плотненько! На лежачем полицейском. Каждую выбину отрабатывает отлично. Мне нравится подвеска. То есть она такая, породистая. Что касается разгона до сотни. Разгон заявлен около 8 секунд. Что я скажу итого по поведению автомобиля и в городе, и на трассе, на второй кольцевой? То, что двухлитрового движка, мне, честно признаюсь, хватает за глаза. Даже для такого массивного, большого кроссовера, 7-местного. Оп! Нажав на педаль газа, вы сразу же чувствуете на любой скорости, там, вот на 20 я быстро разогнался до 69, на 70 быстро разгоняешься до 99. То есть мощи вот этих самых 249 лошадей вполне хватает. И расход топлива у нас, смотрим, получается около 14, да почти 15 литров на сотню. 14,9. Это много. Честно признаюсь, конечно же, много. Но так или иначе, у нас сегодня автомобиль работал целый день включенным, мы его фактически не выключали.
и ездили в основном по городу. Даже по трассе, если мы ехали, мы все равно добавляли оборотов. Мы выехали на нашу загруженную кольцевую для того, чтобы проверить, как работают ассистенты, умные системы. Я сейчас включил круиз-контроль, полосность и включил расстояние до следующего автомобиля. Он периодически мне напоминает, что я должен положить руку на руль, но посмотрите, у нас дуга, и автомобиль достаточно четко, да, руль активно подруливает, очень четко, вплоть до каждого метра за счет миллиметрового радара автомобиль вычисляет дистанцию, да, и он постоянно напоминает нам о каких-то проблемах. Полагаться полностью на умные системы нельзя, но то, что в каких-то ситуациях, когда вы уставшие, в ситуациях, когда вас отвлекают, а у меня была такая история, когда просто отвлекся на задний ряд и не увидел, как меня подрезал таксист. Вот как раз эти умные системы и сохраняют вам здоровье, жизнь. Но сейчас давайте попробуем либо сесть на хвост, либо посмотреть, насколько автомобиль будет тормозить, если у вас есть препятствие спереди. У нас расстояние до ближайшего автомобиля сокращается. 36, 34 метра, 30. Ага. Ну, я не чувствую, чтобы педаль... Вот, пожалуйста. Нет, он просто сигнализирует. Всего лишь сигнализирует. Возможно, дело в настройках. Напомню, что можно настроить систему активного круиз-контроля, да, то есть делать руль более мягким, делать сигналы, только сигналы оповещения. Вот смотрите, какая у нас дуга. Видите? Прекрасно. То есть то, что касается полосности, вопросов нет. Второй ряд в VX ездит по салазкам, поэтому в зависимости от загруженности, от трансформации салона, вы можете выбрать наиболее удобное место для сидений второго ряда. Ну, предположим, если у вас ребенок, почему не посадить ребенка поближе? Вы придвигаете кресло максимально близко к первому ряду, и таким образом у вас ребенок на расстоянии вытянутой руки. Здесь есть крепление Isofix для детских сидений. Оценим место пассажиров. Все-таки, если комплектация президент, то по идее, любой начальник должен ездить в таком автомобиле на втором ряду, никак не на первом. Я отодвигаю максимально назад. Кресла стоят вот так, как я сидел. Сел сам за собой. Обратите внимание, здесь просто сантиметров 20 перед коленями. С одной стороны, как в некоторых больших внедорожниках, я мог сидеть нога за ногу, в той же самой Land Cruiser 300, новом внедорожнике. Здесь все-таки такого пространства нет. Но посмотрите, и над головой сантиметров 15-20, и в плечах. Самое главное, вот это ощущение премиумности, ощущение того, что ты сидишь в качественном большом кроссовере, оно повторяется на втором ряду. Потому что здесь в дверной карте и кожа сверху, деревянные вставки, хром, кожа светлая с прострочкой вот такой посерединке и износостойкий пластик ниже. Плюс огромное количество различных элементов. Обратите внимание, что удобно, когда есть всяческие, бардачки, есть всяческие ниши. Третья зона климат-контроля, которую вы можете регулировать со второго ряда, либо с водительского сидения. Здесь поток, температура, плюс у нас двухуровневый подогрев задних сидений второго ряда и USB. Широкий подлокотник здесь как раз для двоих. То есть 2 локтя поместится без проблем. Но и радует внимание к мелочам вот эти прорезиненные вставки для подстаканников.
VX у нас 7-местный кроссовер. Давайте оценим багажник. Сегодня мы взяли машинку, которая уже сразу готовая, сложенный задний ряд, третий ряд. В принципе, в таком виде багажник просто огромен. Одним движением руки можно кресло вернуть на место. Сразу обращаю внимание по поводу продуманности деталей. Даже спинки третьего ряда у нас меняют угол наклона. Раз, два, три. Да? Раз, два, три. То есть можно положить фактически лежа. У нас здесь пластиковые органайзеры. И что же дальше? Много всего. Ух ты! Запасное колесо, скорее всего, еще и в дополнительном чехле. Точно! Оно здесь, я не заметил. Молодцы китайцы, они закрыли запасное колесо пластиковым кожухом. Но что у нас есть в багажнике? В зависимости от угла наклона спинки, размер багажника вот в таком виде 450-520 литров. Если сложить третий ряд, то у нас уже фактически больше кубометра. А еще ведь можно сложить и второй ряд сидений. Если сложить и второй ряд сидений, получается фактически ровный пол. Длина пространства получается более 2 метров. То есть, в принципе, очень удобно, если вдруг где-то вас застала ночь, в таком большом кроссовере можно и переночевать. Заходим на третий ряд. Все равно какие-то странные телодвижения, тем не менее. Ох. У меня рост 1,80 м, и я пытаюсь устроиться на третьем ряду. Что я вам скажу? Плотненько. Подсветка ледовская. Есть подголовники. Друзья, я нашел удобную посадку на третьем ряду. Вот это идеальное решение. Место водителя Exceed VX. Сразу же обращаешь внимание на дверную карту. Во-первых, это широкая верхняя полка с светлой прострочкой. Да, это пластик, но выглядит как кожа. Сиденье у нас с ярко выраженной боковой поддержкой. Смотрите, действительно это хорошо для сидушки. И решили не заморачиваться для отдельной атаманки, для отдельной поддержки для коленок. Сделали сразу же сидушку нижнюю чуть-чуть длиннее. Парящая консоль, это мода, это тренд. Здесь можно положить разные мелочи. И, кстати, здесь можно зарядить ключ. Вот здесь нарисован ключ, а значит, что вы сюда можете положить ключ, и он будет заряжаться. У нас есть индукционная зарядка для телефона. И она достаточно быстрая. Интересное решение панели. Панели у нас имитирует кожу. Снизу пластик, здесь вставки под дерево. Сразу оговорюсь, что в этом автомобиле есть память сидений, но она не выведена на дверную карту, а она зашита здесь. Сиденья настраиваются в достаточно большом диапазоне, и вверх и вниз. У меня рост 1,80 м, я максимально опустил кресло, и надо мной еще сантиметров 20. То есть, по идее, даже 2-метровый человек здесь разместится вполне. Сразу, когда я сел в Exceed VX, я услышал этот запах настоящей кожи. То есть здесь не алькантара, здесь не какие-то там вычурные странные эко-кожи, а здесь настоящая дубовая, вот такая вот, плотная, толстая кожа, которая не будет бояться ни джинсов, ни самых плотных тканей. Это супер. Кстати, сиденье здесь и с подогревом, и с вентиляцией. Сразу же вижу по перфорации. Центральная приборка. Здесь она полностью цифровая и меняет 3 темы. Эти темы уточнял. Они также меняют и настройки рулевого, переключение робота Getrago и работу самого движка. У нас есть спорт, яркий красный. У нас есть эко, это такое решение голубое.
И Normal, это такой песочно-коричневый, такой вот вариант. Опять-таки настраивайте, как вам удобно. Что еще интересно, у нас есть подрулевые переключатели. Это тоже такие фишки, понты. Хотя пользоваться вы этим будете довольно редко, но это больше для ваших друзей показать, что у меня же не просто тачка, а такая спортивная. Центральная консоль решена в таком едином стиле, очень интересный подобран материал, пластик под металл, вот такая вот шторка. У нас есть как сенсорные клавиши, так и такие физические, достаточно большие, удобные крутелки. Плюс у нас электронный стояночный тормоз, система автохолд. Естественно, у нас подлокотник с USB, но без подогрева и охлаждения. Штекер для CD-карты, ну, скорее всего, для того, чтобы прописывать камеры по кругу, поэтому парковаться очень удобно. Ну, по вентиляции все достаточно традиционно. У нас раздельный климат для водителя и пассажира, и есть управление третьим климат-контролем, третьей зоны для задних рядов. Вот он, передний ряд и задний ряд. А еще расскажу про цены и комплектации вот на данный момент Exceed VX. Автомобили 2023 года у нас представлены в комплектациях Luxury и Президент, это максималка. Цены от 188 800 белорусских рублей за Luxury и доходят до 203 тысяч белорусских рублей за максимальную комплектацию Президент. Понятно, что вы можете еще доставить какие-то опции, подножки, какие-то элементы. Все это есть в наличии, вы можете индивидуализировать ваш кроссовер. Но еще скажу, что есть специальное предложение, которое вы всегда можете найти на сайте Atlanta Buy. На данный момент есть автомобили 2022 модельного ряда, и вот эта самая комплектация Президент Black с темным салоном без подножек стоит 189 700. Комплектации Black темный салон с электрическими подножками 190 800. Exceed в комплектации Президент Black со светлым салоном, как у нас, 189 700. И с электроподножками светлый салон 190 800 белорусских рублей. Кроме того, на сегодняшний день действует специальная программа с Raiffeisen Leasing. Лизинг в белорусских рублях, ставка 1,5% годовых в белорусских рублях. Срок договора лизинга 5 лет, аванс от 20 до 40%. Действует и для физических лиц, и для юридических. И эта ставка действует в первый год договора лизинга. То есть, вот пример. Лизинговый платеж при покупке VX первый год 3 818 белорусских рублей, второй и третий год 3 960. Лизинговый платеж при покупке максимальной комплектации, вот, то есть полный, full, как у нас Президент, светлая кожа, будет стоить в месяц 4417 белорусских рублей в первый год, второй и третий год 4581 рубль. Ну, считайте сами. Друзья, небольшой разгончик. Вот мы фактически с нуля упираемся и тормозим. Ну, есть вот это вот благородство в звуке мотора. Ну, в этом есть как раз премиумность. В звуке, в разгоне. Так что китайцы что-то мудрят. Ну, какой же это китайский кроссовер? Вот что скажете? Британцы рисовали. Британцы настраивали трансмиссию и двигатель. Австрийцы делали тележку, австрийцы делали двигатель вот этот Ацтека. Ну, где здесь китайские? Даже может быть руки, так может это и хорошо, что китайские руки, и точнее роботы делают этот автомобиль, потому что они знают толк в сегодняшний день в сборке.
Актуальные предложения и цены на Exceed VX найдите на сайте Atlanta M-Buy. Обязательно подпишитесь на наш канал Atlanta M-Live. Здесь все самые свежие обзоры премьер в Беларуси. Посмотрите, все это прямо сейчас можно протестировать и купить. Больше информации и специальных предложений в пабликах соцсетей Atlanta. Меня зовут Павел Киреневский, и мы протестировали для вас большой полноразмерный кроссовер Exceed VX. До встречи на тестах!